В этом видеоролике мы покажем, что может произойти с насосом, если реле давления перестало по каким-то причинам выполнять одну из своих функций – отключать насос при достижении заданного давления в системе водоснабжения. Проще говоря, если релюшка сломалась. Причин выхода из строя реле разберем в других видеороликах, а сейчас покажем реальную историю, которая наглядно демонстрирует, что бывает, когда насос беспрерывно закачивает воду в дом, постоянно увеличивая давление в системе. Итак, у заказчика перестала течь вода из крана. Проверяем работоспособность насоса, подключив его напрямую к электричеству в обход автоматики. Насос воду не качает. Чтобы выяснить причину, нужно достать его из скважины. Достаем насос из скважины, и вот что видим. Вот так вот просто переломился насос пополам. Вот в этом месте. Такая история. Насос Беламус 310. Вот так поломка реле давления сказалась на насосе, который буквально разорвало от повышенной нагрузки, превысившей максимально допустимую для этой модели. Вот так бывает. Не забывайте следить за состоянием всех элементов вашей системы водоснабжения, и все у вас будет хорошо.